О позоре Гурцкая под очками гудит вся Россия. Известная певица Диана Гурцкая во второй раз столкнулась с трудностями при оформлении визы. Проблема возникла из-за того, что на всех документах Диана слепая от рождения, сфотографирована в затемненных очках. Как следствие, компьютерная программа выдала певице отказ, поскольку таковы требования Соединенных Штатов Америки. Несмотря на то, что при личной встрече один из консулов не гарантировал Гурцкая получение визы, вопрос решился довольно быстро. Посольство США в России все же пошло навстречу. Визу мне выдали вчера, там я на фотографии в темных очках, и, если честно, я фактически не сомневалась в благополучном исходе моего вопроса, призналась Диана в недавнем интервью. Впервые певица столкнулась с той же проблемой при оформлении британской визы. Тогда от Гурцкая потребовали снять очки, однако довольно скоро требования отменили. И хотя в обоих случаях вопрос решился в пользу известной певицы, она намерена добиваться справедливости для всех россиян, инвалидов подобного статуса.